Что делать, если коллектор стучится в дверь? Ничего не делать. Можно просто дверь ему не открывать, потому что по 230 федеральному закону коллектор имеет право к вам прийти домой не чаще одного раза в неделю с тем, чтобы принести конверт с уведомлением о вашей задолженности. Поэтому можете просто через дверь предложить ему положить ее в почтовый ящик. А если он будет что-то в ответ возникать, спокойно предложить ему, что сейчас вызовите участкового, ну и тогда можно будет продолжить беседу. В большинстве случаев коллектор после этого удалится.